Привет, друзья! Сегодня мы будем узнавать, что такое физалис. Он похож на фонарик, который в Китае на фонарик похож. Такой прикольный. Я сначала подумала, что это похоже на, оно похоже почти, на мой вкус, оно похоже как сгнившее яблоко уже на ветке. Да, но оно внутри вот эта штука, которая называется физалис, вот эта штука, она съедобная. Вот это все, это шкурка такая, ее не надо есть. Говорят, что из нее можно сварить еще компот. Мы купили, когда на упаковке написано было, что можно сделать из него компот. Мы сейчас немечные, по-немецки написано. Если хотите, то переведите. Тут у нас почти, тут сади плоды хорошие. Физалис вот это. Физалис. Ну давай, раскрывайте же. Он так похож на цветок. Еще. Да, тут такой маленький он попался. Кстати, его можно срывать и есть. Сейчас покажу вам, на какой он вкус. Кстати, его надо 8 штук в день один есть. Он такой кисло-сладкий, но внутри, я вам следующий покажу, какой он внутри. Ой, нет, это сразу протечет. Ой, вот этот он такой большой. Похож на арбуз. Вот внутри. Ну, такой уж хороший. Но еще он помогает от заболевания. Но он полезен при заболеваниях дыхательных путей и гепатозах и витамины А, витамин А, витамин В, витамин С, все такое. А еще он помогает от железов. Он содержит цинк, фосфор, магний, калий, польза, воспаление. Воспаление, это как? Улучшает зрение, приводит в норму
давление придорожает расте онкологии и улучшает работу бронхов. Нельзя потреблять больше 8 плодов в день, чтобы не отравиться. Тут у нас, я уже съела 2 плода, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все. И нет. Да. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все. Больше мне нельзя. Вот этих штучек. Если понравилось видео, ставьте лайк. Всем пока-пока.